Котельная в Кобринском районе на ферме. Новую ферму строят. Конечно, огромная ферма будет. И вот такие котлы стоят в котельной. Будут отапливаться ферма. Вот топим такими дровами. Котлы автоматика. Вот, горит топочка. Евроокна, батареи. Будет отапливаться доильный зал. Все помещения еще не достроили, правда. Вытяжки стоят, две над котлами. Столько дровишек. Столько дровишек на ночь заготовил. Здесь сухие. Где-то дом разбирали, порезали, привезли. Корня выволок. Спалим. Тут корень. Тут колодочек нарубали. Тут нарубал. Вот столько дровишек идет. Вот таким колоколом будем пробовать. Ставим. Так они и рубаются у нас, друзья. Вот таким вот молоточком, дровоколом. Как заготавливаем дрова. Колется более-менее. Такой, конечно, пенечек трудно будет взять. И вперед. Колется. Так происходит колка дров. Рубаются как по маслу. Березка.
как-то березка не очень. Вот таким вот дровокольчиком. Друзья. Вот такая ферма в Ковринском районе строится. Ферма большая, очень. Там очистные видно стоят, для отходов будут перерабатываться. Это столько дровишек на котельную привезли. Здесь дровишки тоже. Заготовлены. Дров, конечно, много идет. Ферма большая. Будет доильный зал, туда будут заходить коровы, и оттуда туда, что не достроили, вот будут стоять такие батареи. Везде будет отапливаться он. Там коровник будет, и там коровник, и будут с двух сторон коровы заходить. Вот батареи сколько привезли. Вот, друзья, такой большой коровник. Будет. Конца не видно. 1003 голов, наверное. Два коровника будет. Стойло. Коровки стоять будут. Здесь транспортер будет стоять. Стягивать вот туда в конец. Здесь какой-то аппаратик стоит. Это что такое? Не знаю, что такое. Вот такой громадный коровник. Что-то такое покрашено, сделано специально. Тут корма, наверное, будут накидываться коровам. Будут есть тут. Тут транспортер. Очень большой коровник. Здесь переходы будут закрываться, если перегонять.
такая каруселька будет стоять. 40 голов, наверное. Вот коровы заходить. Это доильный зал здесь. Сюда и будут заходить, наверное. И туда. Коровник. Выходить или заходить.